Hello everyone, друзья, с вами Survagger, и это последние новости с форума игры 7 Days to Die. С приходом 16-й альфы одним из нововведений стало качание оружия при беге, а с последним патчем 16.3 разработчики заявили, что окончательно его донастроили. Если раньше при беге и ходьбе оружие было неподвижно, то теперь оно раскачивается с разной интенсивностью, в зависимости от интенсивности перемещения. Также стоит отметить, что в режиме прицеливания в стелсе оружие раскачивается из стороны в сторону так, как будто мы бежим. Некоторые посетители форума сочли это нововведение ненужным, а чрезмерное, по их мнению, раскачивание оружия в стелсе в режиме прицеливания вообще посчитали ошибкой. Один из посетителей форума оказался настолько против этого нововведения, что создал специальный мод, который называется Swygate. Мод отключает раскачивание оружия при движении. Ссылку на этот мод вы найдете в описании под видео. Если честно, я не совсем понимаю, из-за чего весь сыр-бор. Во всех современных играх с претензией на реалистичность оружие вполне себе раскачивается при беге. Никого это особо не смущает. Наоборот, это только добавляет реализма. А тут прям горе случилось. Более того, я считаю, что кроме раскачивания самого оружия, не помешало бы добавить также раскачивание перекрестия прицела. Единственное, что интенсивность раскачивания должна быть разной для разного типа оружия. К примеру, небольшая для одноручного огнестрельного оружия типа пистолетов, средняя для двуручного, такого как арбалет, АК-47, охотничья винтовка, снайперская винтовка и МП-5. И самое большое, просто нереальное раскачивание для обоих типов луков. Если вы не согласны с этим, то просто представьте, насколько при беге сложно прицелиться из пистолета, когда одна рука свободна, и насколько сложнее прицеливаться из двуручного оружия, когда обе руки заняты. И насколько вообще нереально целиться из лука, когда обе руки не просто заняты, но к тому же они еще находятся в постоянном напряжении при натянутой тетиве. В общем, я только за такой реализм в игре. Если это будет добавлено, то мы уже не сможем отстреливаться от волков или собак, так же бодро и непринужденно убегая от них задом наперед. Но учитывая стремление разработчиков к упрощению игры в связи с переходом ее консольной версии, введение подобной системы маловероятно на обоих платформах. Дай бог, чтобы добавили хотя бы на ПК. Еще один форумчанин, GameZarus, предложил ввести в игру возможность приручать животных наподобие того, что есть в игре The Ark. Но вместо усыпляющих стрел использовать пневморужья с дротиками со снотворным, а также ввести специальные дополнительные навыки, которые помогали бы приручать животных и управлять ими. Среди животных, которых форумчанин предложил дать возможность приручать, оказались медведи, волки и стервятники. На медведях, с его слов, можно было бы ездить, а также использовать их как дополнительный инвентарь. Волков можно было бы также использовать как расширение инвентаря, но без возможности на них кататься. А стервятника он предложил использовать как разведчика территории. Выпустил его, и когда стервятник возвращался, у нас бы открывалась какая-то часть карты в некотором отдалении от нашей точки положения, с отмеченными на ней животными и зомби разного цвета точками. Если помните, в разных версиях игры, когда только начали вводить стелс, зомби на карте помечались красными точками в режиме хантинг, желтыми, если зомби находились в режиме поиска, и зелеными те, которые все еще нас не заметили. То есть предложение имеет под собой вполне реальную основу. Что примут во внимание разработчики, непонятно. Роланд ответил на это предложение только то, что в игре уже запланировано приручение волков, а также есть информация о том, что волки получат упряжку и сидельные сумки, что позволит их использовать как расширение вашего инвентаря. Также касательно стервятников, Роланд сказал, что никакие зомби не могут быть приручены, а стервятники в игре это самые настоящие зомби. Что еще нас ждет в этом плане, пока что остается загадкой, но если мне не изменяет память, то как минимум медведя мы также сможем приручать. В ближайшую неделю-две должен выйти последний для 16-й альфы патч, который будет иметь номер 16.4. Со слов Роланда, изменения, которые привнесет в игру этот патч, с вероятностью 98% не будут требовать начинать новую игру. Насколько стоит верить Роланду, решать вам. Да и к тому же остается целых 2% на то, что игру все-таки придется начинать заново в обязательном порядке. Ну или же будет просто рекомендовано начать новую игру. На форуме ходит легенда о том, что в 15-й альфе игры 7 Days to Die можно было своими силами изменить тип биома. К примеру, в пустыне, заменив два верхних слоя песка площадью 100 на 100 блоков на лесной грунт и засадив эту поверхность деревьями лесного биома, можно было получить полноценный участок лесного биома. Со слов одного из форумчан, который якобы это тестировал, на обновленном участке снижалась температура, а также менялись звуки на звуки леса.
Узнав об этом, даже Роланд засомневался в том, насколько это реально, хотя до этого он был полностью уверен в том, что такое просто невозможно. Так или иначе, сейчас мы живем уже в 16-й альфе, и возвращаться на 15-ю версию как-то не особо хочется, даже для того, чтобы проверить эту невероятную теорию. Да и к тому же результат подобного теста нам уже никак не пригодится, даже если слухи о возможности изменения биома окажутся правдивы. И коль уж на 15-ю альфу возвращаться нет смысла, придется проверить этот миф уже на 16-й альфе, но это я сделаю в отдельном видео. Как и в мифе, мы направимся в пустыню и в креативном режиме заменим участок песка толщиной в 2 блока и площадью 100 на 100 блоков, как в мифе. Засадим этот участок соснами и посмотрим, что из этого получится. Получится что-то вроде серии разрушителей мифов 7 Days to Die. И последняя на сегодня новость. Неделю назад 7 Days to Die вошла в сотню игр 2017 года, в которые стоит поиграть по версии читателей интернет-журнала PC Gamer, и заняла в этом рейтинге 99 место, обогнав только какую-то Ultima Online. Обращаю ваше внимание на то, что это не официальный рейтинг, а народный. И он основывается не на оценках профессионалов и других объективных показателях, которые обычно учитываются при составлении подобных топов. В обычный топ-100 7 Days to Die просто не попало. Как бы то ни было, факт нахождения даже в таком своего рода народном топе говорит о том, что несмотря на отсутствие рекламы и других видов продвижения, игра все-таки продолжает набирать популярность, пусть медленно, но весьма уверенно. Отсутствие рекламы также может обозначать то, что все средства, полученные на Кикстартере в начале разработки игры и получаемые в данный момент от продажи игры в Steam, тратятся исключительно на разработку и улучшение игры 7 Days to Die. И как мне кажется, игра уже начинает постепенно выходить за рамки качества обычных инди-проектов, с каждым патчем становясь все интереснее и привлекательнее, что позволяет нам уже без каких-либо ужимок и зазрений совести рекомендовать к покупке эту игру своим друзьям и знакомым. На этом на сегодня все. С вами как всегда был Survagor. Заходите на наш сайт. Там мы постоянно публикуем новости обновлений игры, обновлений модов и другие полезные материалы. Также недавно на нашем сайте открылся форум, так что и туда милости просим. Ссылка на сайт будет в описании под этим видео. До скорых встреч, но это не точно.